Эта серия будет собрана из того, что я смог найти по материалам. Итак, начнем с того, что был куплен в 2022 году двигатель RB25 Turbo Neo. Это ну, как бы самая последняя генерация, 25-й Turbo Neo. Лучше него только 26-й считается. Итак, что мы имеем? Двигатель, который непонятно как собранный. И, естественно, нужно его разобрать, перебрать и посмотреть. На тот момент опыта, конечно, у меня было не так, чтобы прям много по двигателям. Я где-то 3-4 двигателя до этого перебирал, но они были от Toyota. И тут вот пришлось с RB возиться. Должен учесть еще тот факт, что особо не было денег, и смысл переборки заключался в том, чтобы посмотреть вообще в каком состоянии. Состояние было у него не ахти. Итак, что такое задиры? Давайте посмотрим. Вот это сейчас будут задиры. А вот судьба атомодвигателя была очень непростая. Поскольку мне было на него максимально все равно, последние 2 года, которые я на нем катался, ну точнее всего 2 года, которые я катался, я ни разу не менял масло, потому что я не хотел лишних денег на него тратить. Чтобы вы понимали, тогда атомодвигатель этот стоил 1030 прям в идеальном состоянии. И лишний раз мне что-то туда закидывать, когда масло стоит 6-8 рублей. Зачем? И в итоге под конец вот сам он уже начал стучать. Сейчас я вам покажу, как выглядит стучащий двигатель, чтобы вы знали. Поэтому, если что, обязательно масло менять 2-3 раза в год. Пацаны, мы, короче, нашли золото в поддоне. У нас поддон как сито, мы промыли, короче. Сейчас пойдем копать. Короче, мы, походу, станем богатыми. Почему чуть-чуть стучал шатун? Потому что он не достучался до меня. Pen. Пазл, собери вкладыш. Pineapple, Apple Pen. В этот момент Турбовый только смотрит. Что нахуй? Куда я попал? К сожалению, прям пошаговые инструкции, как я перебирал в прошлый раз двигатель, я не могу найти. Я сейчас перечислю, но и тогда я все равно не все сделал то, что нужно. Естественно, спустя там 4 года я знаю, как правильно нужно было это все сделать. Ну, на мой взгляд, на данный момент, как я считаю, что это было бы правильно. А тогда это было, ну, половина работы, наверное. Я тогда поменял все прокладочки, притер ГБЦ, сняли плоскость, также с блока цилиндров, промерили, получается, мне на овальность блок цилиндров, сказали, что нормально, задиры как бы есть, чуть-чуть поджирать масло будет, но ничего в этом страшного. Отдал коленвал, чтобы его промерили. Его промерили, сказали, что нужно точить в первый ремонтный. Проточили по всем шейкам и отбалансировали. Отбалансировали его вместе с демпферным диском, с маховиком. Да, все это вместе было отбалансировано. Но сейчас я понимаю, что нужно было, когда я забрал это колено, принести, повесить, собрать это с блоком и с шатунами и сделать промер зазора. Потому что в будущем у меня из-за этого проблемки начались. Но на тот момент я не знал. И могу сказать так, что кроме одной проблемы, а она достаточно глобальная, все остальное хорошо работало. Сейчас будет видео,
просто которые я нашел по сборке, в которых я рассказываю то, как я собирал, и какие-то небольшие такие, может быть, лайфхаки, что можно сделать. Вот, допустим, с болтами, чтобы их не раскидывать, их можно в картонку врезать, как вот на этом видео. Так, Стас из будущего. Это, смотри, это у нас... Это низ? Это вверх. Я тебе скинула фотку. Это вверх. Это верх, это низ. Так, тут не было два отверстия, точнее они были, не было в них резьбы. Теперь все работает. Вот такой вертыш. Что для этого нужно? Значит, самым первым делом находим отверстие. В наборе для восстановления резьбы идет сверло. Этим сверлом высверливаем остаток резьбы. Высверлили. Получается, тут останется голое отверстие. Потом в наборе идет метчик. Запихиваем метчик, проходимся до конца, чтобы нарезать резьбу. У нас появится тут резьба. Дальше берем вот такой вертыш. Они все разные по длине. Как найти свой? То есть тут есть количество витков, и тут получится какое-то количество витков. Например, вот тут у меня было количество витков 5. Сейчас он сфокусируется. Короче, вот тут было 5 витков. Я нашел подходящий по вертышам. Там было 4 или 7. Я взял 7, чтобы чуть поглубже их посадить. Ну, дальше. Вертыш закручиваем с помощью вот такой штучки. Вот у него. Он хватает за усик и вкручиваем вот сюда до предела. Потом этот усик остается внутри, и можно его сбить вот такой херней. Вставляется, сбивается. Сейчас я это все быстренько проделаю, пофотографирую, и все. Все, второе отверстие готово. У меня заняло вот эта вот работа меньше 2 минут. Вот. Все, теперь можно сюда вкручивать и даже подниматься это. Так что вот быстро можно сделать все. Ну, теперь другое дело. Это от дивана кусочки стружки. Не чувствуется. Есть немножечко. Ну такое себе. Уходит. Сегодня буду заниматься развесовкой поршней. Уже записал все, что нужно. По граммам. Уже все разложено. Для этого нужно будет использовать вот такую вот машинку с камнями, потому что до этого использовал дремер. Кто не знает, как она выглядит. Вот. Вот так вот выглядит. И это уже сломанное, потому что пытался сточить с поршня, но в итоге все разломалось. И очень долго. Даже полграмма за 10 минут не получилось снять. Сейчас попробую подвести все в один. Так, продолжаем с шутнами работать. Уже все развесили. Вроде как все должно зайтись по весам. Сейчас буду собирать. Сначала еще раз вверх проверю. Получается сам поршень плюс палец. Потом вниз проверю, потом соберу их. Нужно еще посмотреть, как правильно выставить их друг к другу. Все, вот здесь.
Итак, как я затягиваю болты шатунов? Как написано, затянуть на 14-16 ньютонов метров. Вот у меня выставлено тут на 15. Проверяем. Затянут. Дальше нужно прокрутить на 60-65. Вот этот пункт. Смотрим. Вот такая приблуда. Я не очень понял, как ей прям пользоваться. Как я делаю? Я выставляю так, чтобы у меня был 0. И когда начинаю крутить, кручу до того момента, пока стрелка не будет вот на этом месте. Тут еще на маркере, вон видно, я отметил на гайке. И получилось, что вот этот момент, это у меня 60 градусов сейчас. Вон там на верхушке видно зелененькое, вот это вот. Ну, если вот так смотреть, я думаю, да, где-то, наверное, так и есть. Вроде как работает. Так, еще раз демонстрирую. Смотрим, ставлю на 0. Так, чтобы это было ровно. Пока что не ровно. Вот так будет ровно. Но прежде всего нужно сделать метку. Берем, делаем метку. К сожалению, есть только синяя. Сейчас уже на процессе установки поддона, но столкнулся опять с проблемкой, что нет резьбы. Это у нас получается в крышке не было резьбы. И опять мне вручают вот этот наборчик. Тут, значит, вот такой вот у нас болтик идет. А вот уже засверлился, убрал старую резьбу. Сейчас буду, значит, мечиком проходиться. И буквально минутка, и снова все будет сделано. Ну вот, меньше минуты заняло. И вот вертыш тут уже всунут. Вот у нас новый болтик. Точнее, болтик в новую резьбу. Так. И падает нахуй, блять, куда-то хоть. Еще раз, одна попытка. Ну, вот и все. Можно закручивать до конца. По поводу нагрузки на этот болтик, вот, который только что тут с новой резьбой, смотрим. Тут по книжке написано, что нужно давать, получается, вот 8,3 ньютона на метр. Вот у меня стоит тут 7 плюс 1,5, 8,5, 8,5. Вот мы ставим сюда, начинаем крутить и оп. Все, значит, достиг нужной затяжки. Значит, этот болт выдерживает с вертышем. Сейчас пытаюсь вот собрать со старым, получается, роликом натяжителем. Вот он сюда должен вставать. Но прикол в том, что он вот тут уже упирается в болт. Там еще он до конца не сел. Я просто не обратил внимания, видимо, когда снимал. Видимо, он через какую-то, может, проставку его поставил. Но как-то вот выглядит все это через раку. А если ставить тот, который я купил, с длинной ножкой, то получается, вот он там уперся. Вот он уперся. Тут еще есть расстояние. Все типа нормально. Ну вот. Тут вроде типа тоже все ок. Вот пришло наконец-таки время накидывать голову на блок. Все протер, прокладку положил. Вот они, направляйки эти. Наружный диаметр 15, внутренний 12, высота 10, если мало ли кому-то понадобится. Вот тут тоже все протер. Тут нанес немножечко герметика, потому что там, ну, есть такая царапинка, которая немножечко глубокая. Не должно через нее ничего пропускать, но на всякий случай. Это у нас от детонации. Скруглил, чтобы не сыпалось больше. Тут тоже чуть-чуть. И вокруг свечных колодцев там такие мини-трещинки, не трещинки были, а острые углы.
Тоже их скруглил. Ну все, сейчас будем накидывать и прикручивать. У меня, короче, оборвало болт. Вот тут вот, где болт. Вот он. Я просто взял отверточку. Ну, это не отверточка. Короче, взял ее, поставил. Вот так прокрутил. Хуй знает вообще, зацепил, не зацепил. Вкинул туда магнитку. И вот так вот случилось. Я просто в ахуе. Сегодня я закончил притягивать голову. Это было очень сложно на старых болтах все притягивать, потому что половина из них валяется вот тут где-то. Вот, например, вот этот. Вон там вот еще один, вон там еще один. Они вытянулись. Но вот как я это понял, я тянул, получается, на угол. Точнее, сначала на 30 ньютонов на метр, потом на 90 дотягивал, потом до 45. И если он крутится больше 45 и динамометрический ключ не показывает, что была отсечка, значит болт пошел по пизде. Вот голова просто выставлена в МТ и притянутая. Да, давай. Только не сразу все, потому что все еще может упереться тут. И скорее всего упрется. Стой, погоди, вот не тяни. Блять, ну я не могу снимать и эту хуйню. Все, запись пошла. Только замажь мне лицо, если выкладывать будешь. Окей. Тяну? Сейчас, подожди. Проходит? Давай. Нет, только вперед. Нет. Еще? Все, стой. Все. Все, прошли? Да. Теперь можно, наверное, чуть приопустить и смело выталкивать точку не надо. Все, это говно теперь не с этим говном. Ну вот, в принципе, и все, что осталось у меня по материалам по сборке двигателя. То есть там ничего особо такого не было. Не нашел только балансировку, где я делал. Но поверьте, просто-напросто. Там было видео, где я вот так вот спокойненько крутил. И как бы, я думаю, наверное, этого и достаточно будет. Вытащили старый Atmo двигатель, а уже в следующей серии будем подготавливать подкапотку, запихивать турбодвигатель и пытаться его настроить.